Привет! Это Сочи. И в Сочи сегодня шторм, ветер и дождь. Такая лихая погода. Но очень красиво. Я нахожусь на центральной набережной. Видите, с пляжа все убрали, но, видимо, не успели разобрать конструкции. Это был, судя по остаткам, солярий, то есть такой навес с решетчатой крышей. И вот весь он теперь в виде досок болтается в волнах. Все расколошматило. Доброе утро, Татьяна, доброе утро всем. Надеюсь, что меня слышно. Здесь очень сильный ветер и на море серьезный шторм. Это центральная набережная Сочи. Такая вот у нас сегодня веселая погода. Всю ночь шел дождь. Сейчас промежуток между дождями, но я думаю, что еще пойдет. По прогнозу сегодня целый день в Сочи дождь, ветер и шторм. Но на завтра уже обещают солнечную погоду. Будем надеяться, что обещание сбудется. Человек зачем-то пошел вниз. Когда море так штормит, не стоит к нему близко подходить. Доброе утро. Сегодня мы с вами любуемся штормом на Черном море в районе центральной набережной Сочи. Очень сильный ветер. Что-то там ребята решили на пляже сделать. Пойдемте посмотрим. Раз уж они рискуют жизнью, наверное, в этом есть какой-то смысл для них. Хотя лучше этого не делать. Я понял, что они хотят сделать. Не будем за этим наблюдать. Смешно. Просто на море посмотрим. Нет, друзья, сейчас не холодно, воздух где-то градусов 20. Просто очень высокая влажность и очень сильный ветер. Завтра уже обещают солнце. Но пока вот такое буйство стихии. Ох, так, все, ну... Ну, по-своему весело, ребята. Такая погода тоже интересна. Если бы все лето так было, это было бы печально. Один-два нормально. Потом солнце выйдет, ветер стихнет, море успокоится, и будет снова ласковый южный курорт. Но не сегодня. Но у нас тоже была жара, недели две, пекло. Несколько дней назад вообще градусов 35. Для Сочи это очень много. Ну вот, после долгой жары такая погода вполне естественна. Надо протереть объектив. Это Сочи. Центральная набережная. И здесь шторм на море. И очень сильный ветер. Ну, потому что ветер и нагоняет шторм, волны. Я вообще-то сочинец, и 35 для Сочи это много. По всему побережью штормит. Еще и ветром деревья ломает. Другие разные неприятности.
Ну, для Сочи это нормальная погода. Здесь такое время от времени случается. Мы 11 будем в Адлере. Ну, будем надеяться, что к 11 погода наладится. Ну, давайте прогуляемся немножко вдоль Штормящего моря по центральной набережной. Тут еще интересный момент. Ненадолго отвлекусь от моря. Тут есть фонтан. И он работает. А, выключили. Ну вот как специально. Только хотел вам показать. Любопытный был момент, когда струи фонтана их просто сдувает ветром. Ну, только я к нему пошел, его выключили. Ну, правильно сделали. Нет, с городом все в порядке. В Сочи, ну, в момент ливня, конечно, все улицы покрываются водой, и реки текут по тротуарам и дорогам. Но как только дождь прекращается, сразу все сразу стекает. И если солнце выходит, то через час-два уже сухо и нормально. Как все перемалывает эти пляжные конструкции, их разбило вдрызг, и вот теперь просто бревна, доски калашматит об буны и о берег. Плавают это остатки пляжных конструкций. Солярий, как я понимаю, разбило волнами, и теперь он тут болтается в полосе прибоя штормового. Он еще, видите, буек тоже сорвало с якоря, и тоже он тут в прибрежной полосе. Где-то начало 9-го. Начало 9-го? Да. У меня просто часов нет здесь, да? Нет, в воду зайти сейчас нельзя и не нужно, это очень опасно. Зачем заходить в воду в штормовом море? Представляете, какая мощь в этих волнах, то есть перемелие даже не заметят. Вон, смотрите, с досками что делается. Да нормальное, доброе утро. Ну, веселая погода. Так, приходится время от времени протирать, потому что брызги летят, и объектив... О, смотрите, что творится. Видите, все конструкции пляжные подняли на буну, но туда тоже может достать, если волнение усилится, потому что очень сильный ветер, а ветер нагоняет шторм, нагоняет волны. Нет, я высоко стою на берегу, нет, здесь нормально. Но надо очень аккуратно, конечно. Вниз я не пойду сегодня. Вот видите, сотрудники пляжа спасают остатки солярия, доски тоже наверх поднимают, ловят промежуток между волнами. Нет, ни в коем случае в шторм, только вот с берега любоваться и все. Никакого купания, это очень опасно, это просто смертельно опасно. Это Сочи, это центральная набережная Сочи, и сегодня в Сочи шторм. Давайте немножко посмотрим, как сотрудники пляжа пытаются спасти остатки разбитого штормом оборудования. Сочи, друзья, это Сочи. Ну, люди специально приходят
полюбоваться. Видите, вылавливают. Не стоит купаться, ребята. Категорически не стоит купаться в такую погоду. Вода бьет. И еще здесь вот сейчас в полосе прибоя, видите, на пляже нет ни одного камешка. Всю гальку смыло в море. И она сейчас болтается вот в этих волнах. То есть, во-первых, сами волны очень сильно бьют. И там большая масса воды, она просто сбивает с ног. И плюс еще там мельница фактически из гальки. Это очень опасно. И буны рядом, на которые тоже может приложить. Только с берега, только с безопасного расстояния можно на это любоваться. Никаких других вариантов нет. Еще дождь начался. Это Сочи, да. Это Сочи, это центральная набережная Сочи. И сегодня в Сочи шторм. Полезно. Ой, давай быстрее. Сейчас еще и дождь начался. Надо куда-нибудь под крышу. Видите, какой ветер. Магнолия тут все ходуном ходит. Ну, такая погода, она не все время. Хочу найти какую-нибудь крышу. Я пытаюсь просто капюшон надеть, извините, что болтает камеру. Да нет, ребята, для Сочи это нормальная летняя погода, такое здесь бывает время от времени. Это не аномалия, это обычная сочинская погода. Но бывает, что жара, море, там 2 дня назад море было вообще спокойное, прозрачное. Но я стримил, у меня, кстати, стрим в этот день с пляжа Ривьера, в субботу я это делал, то есть позавчера, выложен в моем аккаунте на YouTube. Стрим с пляжа Ривьера. Абсолютно спокойное море, прозрачная вода, теплая, все прекрасно. Вот это было позавчера. Сегодня видите, что творится. Но завтра уже обещают солнечный день. Ветер стихнет. Я думаю, море тоже постепенно успокоится. Конечно, завтра, даже если будет уже не будет дождя и ветра, купаться в море нежелательно. После вот такого шторма нужно пару дней, чтобы оно очистилось. Успокоилось и очистилось. Ну, смерча не было, да. Хотя, возможно, и смерчи. Но пойдемте дальше еще пройдемся.
Это Сочи. Это шторм на Черном море в Сочи. На центральной набережной нахожусь. Протираю объектив, потому что идет дождь. И еще брызгами объектив забивается. Работники пляжей спасают оборудование. Смотрите как. Здорово, правда? Очень красиво. Дальше здесь посмотрим. Тут рядом прямо море. Все оборудование подняли на берег. Чуть ближе подойду. Роскошный шторм. Вот народ тоже, видите, снимает. Это в Сочи. Сегодня в Сочи ливень, ветер и шторм. Евгений 140-177 меня спонсирует. Спасибо большое. Подписывайтесь на него. И Дмитрий Григорьев 77 тоже спонсирует. Тоже спасибо. И предлагаю подписаться. Нет, в Черном море цунами не бывает. Внутреннее море недостаточно пространства. Просто шторм. Сейчас в Адлере и в Меретинке, наверное, роскошный шторм. Там обычно больше волны, чем здесь. Так, пора протереть, потому что залепляет.
В Альдере набережную затопило, пишут. Вполне возможно, такую погоду. Ну, пойдемте дальше по набережной. Просто дождь еще начинается. И он, видите, убирает, ребята, с пляжа оборудование, потому что все очень... Шторм только усиливается и может все это смыть и расколошмать. Причем не на пляже, видите, у них вот здесь, на верхней площадке, но все равно. О. Это в Сочи. Это Сочи. И сегодня у нас такая вот веселая погодка. Вот видите, уже разбило волнами немножко парапет. Нормальная погода будет уже завтра. По прогнозу, завтра в Сочи солнечно. И все должно наладиться. О, какие волны. Просто мощно все. Лихой шторм, очень красиво. Просто завораживает вот буйство стихии. О, тут даже он выплескивает. Ребята убирают настилы, потому что их может разбить волнами. Но море время от времени штормит, это нормально. Не все же мы быть мягким и ласковым. Иногда надо и норов показать. Море, вода — это могучая стихия. И это надо, об этом надо помнить. И относиться с уважением. Очень сильный ветер. О.
Ну а сейчас в Сочи вот такая погода. Вполне курортная. Высота волн несколько метров. Я не знаю, я не ориентируюсь, честно говоря, по баллам, это не могу сказать. Вот, видите, как тут все. Не могу сказать, сколько баллов этот шторм. Может, кто-то специалист скажет. Но шторм серьезный. На Приморском, я думаю, волны поменьше, потому что там защищает портовое сооружение. Но пляжи все закрыты, естественно. Оборудование все убрано. Чуть позже туда пойду. Давайте пока еще здесь погуляем. Где волны настоящие. Нет, при пересечении границы с Абхазией никаких тестов пока не надо. На Ривере, наверное, но я туда дойду в конце концов, но не сразу. Да, всю гальку смыло в море. То сейчас видно, что основа всех сочинских пляжей морских песчаная. А сверху галька. Сейчас вся галька в море. Да все время стоит хорошая погода, это исключение. Позавчера море было абсолютно спокойным, прозрачным, теплым, полно народу купалось. Это вот сейчас шторм поднялся, со вчерашнего дня. Да, гальку сегодня моет по полной программе, это точно. Температура, да тепло. На самом деле температура воздуха 20 даже, может, уже больше. Просто дует сильный ветер, идет дождь, ну и море штормит. А так все нормально, все в порядке. Завтра обещают солнце, да, по прогнозу. Сегодня целый день дождь. А завтра обещают солнце. Привет из Дагомыса. Ну, в Дагомысе, я думаю, такое же веселье, как и здесь, в центральной части Сочи. Какие волны роскошные! Светлана Светина меня спонсирует. Спасибо большое. Подписывайтесь на нее. Наталья ТГН тоже. Спасибо. И на нее советую подписаться. Но это не смерч, это шторм. Смерча я пока не вижу, хотя тоже возможно.
ветер очень сильный. И дождь идет. Так, я, наверное, сейчас ненадолго прерву трансляцию, чтобы просто зонтик бесполезно. Начался сильный дождь. Но туда можешь уйти к ребятам под навесы. Смотри, как тут все затопило. Ну давайте еще посмотрим. Просто шторм усиливается, и ребята спасают оборудование. Видите? Вон как все затопило. Вообще, конечно, погодка экстремальная, скажем прямо. Это сейчас все происходит, это прямая трансляция. А вон, видите, волны докуда добивают. Конечно, в Адлере, идите на море, любуйте штормом, не теряйте время. О, Господи. Вон человек радуется. Правильная реакция на происходящее. Ну, кошмар, льет. Так. Да, эти ребята сочканули, раньше надо было убирать, конечно, оборудование. Да я не замерз. Просто дождь идет. Телефон, так сказать, водой заливает, мне его жалко. Да, в этом сейчас Сочи. Ну, в городе потопа нет. Просто дождь и все, это нормальное явление. А вот на море шторм, да, просто шторм. О, видите как, прямо по воде. Да все штормовыми волнами заливает. Вон. Все в воде. Все. Очень сильный ветер. Да, сегодня веселая трансляция. Не как обычно благостная. Море, там 22 градуса, туда-сюда. Ветер прям сильнейший. Так, друзья, я на время приостановлю трансляцию, что мне просто жалко телефон. Давайте, я скоро вернусь. Это Сочи, это шторм на Черном море, это спасение пляжей, оборудование пляжного, видите, ребята, выпустят. И это буйство стихии. Оттолкнуть не вариант его. Ребята просто проспали, конечно, потому что надо было это делать вчера вечером. Уже вчера вечером штормило. Очень весело.